Все твердят про 10 тысяч шагов, но мало кто понимает, зачем они на самом деле нужны после 50. В моем бизнес-проекте «Активное долголетие» это не прогулка, а запуск лимфатической системы. У лимфы нет насоса, кроме ваших мышц. Ходьба – это естественный детокс и профилактика отеков. Нет шагов – нет очищения организма. Если честно, то мне тоже бывает лень. Но сейчас я отношусь к этому как к производственному графику. Не прошла, значит прогуляла рабочий день в своем главном активе. Сегодня норма выполнена. Давайте замерим нашу активность. Пишите в комментариях, сколько шагов сегодня на вашем счетчике. И подписывайтесь, будем шагать в долголетие вместе.